Много лет я наблюдал за этими птицами, которые охотятся на мышек. В основном они были на полях, и редко их можно было увидеть у речки. И на такой высоте, с такого формата, я первый раз заметил такую птицу. Это пустельга. Но на полях они на метров 10-15 с высоты вот так стоят, следят, как мышка выходит, они пулей нападают. Но здесь она даже крыльями не машет, и эта стабилизация просто поражает. Какая стабилизация. Но в конце все-таки мышка выскочила, и она ее поймала. Я вообще не пожалел, что потратил на это время. Какая красота, какая стабилизация. Вы просто посмотрите на нее. Она даже крыльями не машет. Там вдали целая стая